Первый канал представляет. Будь здоров, не кашляй. Выбираем лекарство от кашля. День рождения водки. Есть ли от нее хоть какая-то польза? Буря в сосуде. Что происходит при воспалении? Программа «Жить здорово» помогает всем. Итак, дорогие друзья, я стою рядом с легкими, а вся наша студия увешана лекарствами от кашля. Этих лекарств без рецепта в аптеках продается великое множество. Но начать мы хотим не с легких, а с желудка. Итак, если вы взрослый человек и у вас кашель, с чем это связано, Герман Шаич? Это может быть связано с рефлюксной болезнью, когда содержимое желудка поднимается в пищевод, и, в принципе, может дойти до голосовых связок. Обжечь связки? Обжигает и вызывается кашель. Этот кашель характерен, что он очень сильный по утрам. Поэтому, взрослые люди, если вы кашляете, но не простыли, не думайте, что какое-то отношение к вашему кашлю имеет легкие. Вы должны себе ответить на два вопроса. Первое. Нет ли у меня заброса кислого содержимого из желудка на связки, поэтому я кашляю и кашляю. Особенно горизонтально. И второе, это тоже не важно. назначили ли вам новый препарат для снижения артериального давления, потому что препараты из группы ингибиторов АТФ или прилы вызывают у определенного количества людей кашель мучительный. Я специально вернусь вот к этому макету легких, чтобы сказать вам следующее. Если вы пьете лекарства, которые заканчиваются на прил, каптоприл, эналоприл, Рамиприл, лизинаприл, то будет раздражаться центр кашлевого рефлекса, и вы будете кашлять. Никакого отношения это не имеет к приобретению препаратов от кашля. Вы должны прийти к врачу, если вы принимаете лекарство с окончанием прил, и сказать: я кашляю, надо что-то делать. Чаще всего доктора меняют эти лекарства на другие, потому что давление снижать нужно. А вот сейчас у нас гости. Это семья с ребенком, мама с сыночком. Идите к нам, пожалуйста. Как тебя зовут, мой Миша. друг? Миша? Да. Сколько тебе лет, Мишань? 7. Ты в школу-то ходишь? Да. Как ты там учишься? Очень классно. Мне Классно? нравится. Да? Ну хорошо. То есть в школе полный порядок. Замечательно. Ты когда-нибудь кашляешь или нет? Мам тебя лечит? Получается у нее? А? Получается у мамы? Ну, сейчас не очень. Почему? Больше недели кашляет, небулайзером пользуемся, пульмикортом, и пока не поправляемся, к сожалению. Так, во-первых, первое, мы не слышим ни одного кашлевого движения. Вот он сидит, он стоит. Мама говорит, все время кашляет, не поправляемся. Хоть бы кашлянул разок, правда? Ну, это да. Ну, Вот мы к же нам пришел боремся. Андрей Петрович не случайно. Андрей Петрович, вы там и останьтесь. Ох, кашлянул по запросам. Мы поняли. Ты маму поддержал, молодец. Значит, это очень важный вопрос. Есть группа лекарств, которые нельзя давать детям во время кашля. Хотя все это лекарства, которые так называемые отхаркивающие средства, вроде бы хорошие. Что это за лекарства, почему и кому их нельзя давать в детском возрасте? Это муколитики, то есть те препараты, которые разжижают мокроту. Если человеку трудно их откашливать, то в этом случае просто разжижать мокроту без возможности дать эту мокроту удалить из легкого, вот это очень проблемно. Это проблема в основном про детей и про пожилых людей, которые не могут кашлять эффективно. Значит,
Смотрите, такие лекарства нельзя давать детям. Все препараты, разжижающие мокроту, что у маленьких детей нет силы откашлять. Кому еще их нельзя давать? Очень пожилым людей с ослабленной мускулатурой дыхательной. Мы То же самое категорически ситуация. запрещаем давать их вообще детям, особенно перед сном. А у нас любимое занятие в России – дать вот эту микстуру от кашля перед тем, как ребенок ложится спать. И он спит в болоте. Вот практически факт. Хочу сейчас вам показать просто графически, почему это опасно. И мы считаем такой кашель неполноценным, а эти лекарства трагически опасными для детей и пожилых людей. Давайте посмотрим на экран. Итак, смотрите. Неполноценный кашель. У ребенка не хватает силы мышечной сделать глубокий вдох и вытолкнуть мокроту из легких. Поэтому мокроты все больше и больше, вы даете вещества, разжижающие мокроту, слизи все больше и больше, кашель все сильнее и сильнее, а отхаркнуть он ничего не может. Вот моей маме 90 лет. В больнице я даже проверила, она сейчас, к великому сожалению, в больнице, чтобы ей не давали эти лекарства. Просто проверила, потому что она не в состоянии откашлять. Поэтому вот этого давать нельзя. А вот это твоя мама умница. Правда, Андрей Да, Петрович? абсолютно. Почему? Потому что это самый эффективный способ доставить лекарства в дыхательную систему, в бронхолегочную систему ребенка. Вот так вот мы даем такую, делаем масочку, и наш молодой человек в масочке дышит лекарственным препаратом. Давайте и он посмотрим, попадает, что этот лекарственный препарат во все отделы легких. Давайте посмотрим, что происходит, потому что это единственный способ гениальной доставки лекарства в самые нижние отделы легких. Итак, как работает небулайзер? Вот малыш через маску вдыхает лекарство. Лекарство это устремляется вниз через трахею в бронхи, в бронхи крупные, в бронхи мелкие и доходит до самых-самых нижних отделов легких, потому что здесь очень высокая степень раздробления молекул лекарств. И мама поступает абсолютно правильно, давая это ребенку. Эффект, конечно, есть, потому что кашлянул он один раз по заказу мамы, чтобы поддержать ее рассказ. Ребенок кашляет, никак не уймется. А так сам по себе он и не кашляет. Спасибо вам большое. Садитесь, пожалуйста. Подарок нашему Мише. Мишенька, посмотри, Миша. тебе твой тезка, Михаил Егорович, дарит подарок. А что сказать? Садись, пожалуйста. Спасибо. Еще одну гостью хочу пригласить к нам. Идите к нам, пожалуйста. Вы взрослый человек с кашлем, правильно? Правильно. Два вопроса задаем. Вы принимаете лекарства от давления с окончанием прил, да или нет? Вот у Нет. вас кашель. Сейчас не принимает. Откинули. Усиливается ли кашель в положении лежа? Да, перед сном я не могу без кашля, просто заснуть будет сложно. Первый совет, который мы дадим. Кашель лежа – признак заброса Естественно. кислого содержимого. Надо Совет. пойти к гастроэнтерологу и сделать гастроскопию. Или пойти к лор-врачу и эндоскопом посмотреть, нет ли ожога связок. Потому что мы видим, что у вас нет ОРЗ, нет насморка, нет соплей, а вы кашляете в положении лежа. Это первое. Если окажется, что это есть, вам нужны не лекарства от кашля, а какие лекарства? Лекарства, которые снижают кислотность желудочного сока. Понятно? И ничего больше. Садитесь. Спасибо. А вот если у вас нет заброса, вы взрослый человек и не пьете таблетки от давления с окончанием прил, лизинаприл, энолаприл, моноприл и другие прилы, ничего этого нет. Тогда кашель ваш истинный, и тогда вам нужны лекарства для остановки кашля. У нас есть две группы. Центрального действия, которые действуют на мозг, и периферического. Но, по сути, это одно и то же. Мы отключаем что, Герман Шарович? Мы отключаем кашлевой рефлекс. Вот. Мы
активируем блуждающий нерв, и он отключает кашлевой рефлекс. Я не знаю, как в Израиле, у нас в России лучшие препараты от кашля, которые содержат кадеин, сделали строго рецептурными, ну, потому что это правда, кадеин относится к группе наркотических препаратов. Лучше препаратов от кашля не было. Теперь это строго рецептурно. У вас тоже препараты с кадеином? С кадеином, да, ну, часть препаратов сиропов содержатся более слабые препараты из этой группы, которые можно купить без рецепта. Ну, кадеин тоже по рецепту. Кадеин 100%. Значит, кадеин в мире теперь по рецептам. Бесконечно жаль, потому что нам можно было купить без рецепта, и было нам хорошо. Теперь какой препарат по действию должен содержаться, чтобы блокировать кашель? Это надо прочесть на упаковках. Этот препарат называется декстраметорфан. Меторфан. Вот он у нас, вот здесь вот написан. Вот эти лекарства у нас тоже без рецепта. Декстраметорфан – это центрального действия блокатор кашля. Раз. И второй, он у нас тоже висит, вот он. Это вещество называется бутамират. Бутамират – это уже периферического действия. Он тоже блокирует кашель. Вот эти два компонента нужно искать в составе. Но я хочу добавить, что если у вас не простужено, у вас есть кашель, вы должны исключить и заболевание сердца, если кашель у вас лежа, и сделать снимок легких как минимум, чтобы не пропустить опухолевые заболевания. Правильно, потому что при опухолях кашель тоже будет. В общем, кашель – это не такой простой симптом, как температура. Как снизить температуру гораздо легче. Если вы кашляете, и вы взрослый человек, то все гораздо сложнее. Причину кашля намного больше, чем просто вы простыли. Понятно? Поэтому рентген обязательно, не потому что мы ищем пневмонию, а потому что мы боимся рака, который вызывает постоянный кашель. Гастроскопию, если в положении лежа. Если одышка, подумать, что это сердечная недостаточность. Эхокардиография. В общем, причин много, не все так просто. И если вы ребенок или пожилой человек, лекарства, разжижающие мокроту, скорее наносят вред, чем приносят пользу. Вот такой разговор о кашле, о таблетках без рецепта. Ненадолго прервемся, а потом продолжим. Не пьянки ради. Вот эта медаль вот с этим обручем давила на шею, и у человека оставался здесь след. И ему показывали, что он-то алкоголик, он выпивоха. День рождения водки. Есть ли хоть какая-то польза от этого продукта? Буря в сосуде. Стала обращаться к врачу, но стали меня гонять по всем врачам. И кожнику, и к ревматологу. Что происходит в сосудах при воспалении и что при этом чувствует человек? Слово из рекламы. Эмоленты. Эти крема Заместительная терапия, замещают фактически. то, чего не именно. делает наша кожа. Наша экспертиза. Ну что вы думаете, дорогие друзья, разливаем мы тут водку. Сегодняшний день принято считать неофициальным праздником днем рождения водки. Почему, интересно? Потому что в 1865 году Дмитрий Иванович Менделеев защитил докторскую диссертацию на тему соединения воды со спиртом. То есть вот надо очень хорошо понимать, Менделеев не изобретал водку. Нет, И нет. цель изобрести водку он перед собой не ставил. Конечно. Его интересовали только физические свойства Абсолютно верно. Разведенного спирта. спирта. Да. И Физические свойства разведенного спирта. Оказалось, идеал разведения 40%. Да, и он не употреблял водку. Он вообще не пил. Если бы ему сказали, что его признают основателем водки, он бы, наверное, покончил с собой. Он думал, что он основатель периодической системы Менделеева. Но Россия считает, спасибо тебе, Дмитрий Иванович, друг дорогой, за то, что водку Он нам был изобрел. многогранен. И Был многогранен. слово «водка» от слова «вода».
вода прозрачная и, в принципе, нейтральный вкус. Вот отсюда и название водка. Михаил Егорович, когда программа началась, да. вы, потряхивая этой бутылкой, задали вопрос Вселенной. Есть ли в ней что-то полезное? Конечно. Вот давайте с этого начнем. С Мы полезного скажем. начнем. Ну, конечно, потому что шутки шутками, но водку мы сейчас вынесем в студию, потому что надо ее вынести Но нам не с рюмашками, чтобы наш разговор был полноценным. Вносите нам, пожалуйста, водку в студию. Ну, если говорить о... Реально, про пользу. Реально, про пользу. Польза есть. С медицинской точки зрения. Только. С медицинской точки зрения польза водки есть. Почему? Потому что есть два спирта. Этиловый, который находится в водке, и метиловый. Тоже похож по запаху, по цвету, и который, к сожалению, иногда люди тоже выпивают. По ошибке. По ошибке. А этот спирт, он быстро всасывается и в кишечнике, в тонком, и в желудке, и разлагается на формальдегид и муравьиную кислоту, которые являются крайне токсическими веществами и которые приводят обычно к слепоте. А этиловый спирт является антагонистом метилового, и поэтому в стационаре эти состояния лечат этиловым спиртом, то есть Мы водкой. капаем его, да, Герман Шаич? Даем пить. И пить тоже, прям да, даем, 30% разведенный, естественно, спирт в течение там нескольких дней. И вводят внутривенно тоже 5-10% этиловый спирт. То есть Это есть польза. официальное использование этилового спирта в медицине. При в отравлении 30% метиловым, да. разведении при отравлении метиловым спиртом, которое приводит к полной слепоте человека. То есть Очень давно, когда не было лекарств эффективных для лечения отека легких, иногда вводили этиловый спирт в вену, чтобы он высушивал легкие тоже. Он с собой... не так давно, а еще в 50-е годы, когда не было эффективных лекарств для снижения сахара, водкой снижали сахар. Это был не лучший способ, потому что расплата все равно наступала. Но были всякие времена. Теперь времена наступили другие, но до сих пор мы используем этиловый спирт абсолютно официально во всех странах мира, включая внутривенное введение для вытеснения метилового спирта при отравлении суррогатами алкоголя с метиловым спиртом. Да. Вот и все про хорошее. Теперь предоставим слово нашим коллегам-иммунологам и кардиологам. Я так и Пойдемте к буду с макетам. медалью. Андрей Петрович у нас с медалью за пьянство. Что это такое? Это та медаль, которую присуждал, или фактически по указу Петра I ввели в России за пьянство. И, между прочим, отсюда идет вся история в России, когда вот показывали Или на вот шею, так. или вот так вот. Почему? Потому что когда человек выпивал, и ему вешали эту медаль, она была Пьяница. огромной, тяжелой Тяжелая. медалью. 8 и килограмм. 8 килограмм он с ней ходил. Вот эта медаль вот с этим обручем давила на шею, и у человека оставался здесь след. И ему показывали, что он-то алкоголик, он выпивоха. И вот это движение пока как раз символизировало то, Сохранилось что... у нас с Петра Первого. Да, Понятно? но было как бы отражением того, что он носил вот такую И тяжеленную был медаль за след. пьянство. Поэтому давай выпьем. Давай Вот- выпьем, вот да. сюда, понятно? Вот сюда. Ну что, пошли к Пойдем. макетам. Влияние на сердце и иммунитет. Герман Шаич, первое слово вам. Сердце. Сердце. Алкоголь и сердце. Водка Что и сердце. доказано, что употребление алкоголя повышает риск развития аритмии. Смотрите, вот это сердце, это наш синусовый узел, дирижер. Дальше импульс распространяется по всему сердцу. Когда мы выпиваем, у нас возникает мерцательная аритмия, хаотичное возбуждение предсердия. А это грозит тромбоэмболией и инсультом. Люди, кто пьет, шанс развития аритмии очень высокий. Более того, у нас существует такое понятие порог фибрилляции. Это
ситуация, когда вы выпиваете алкоголь, я прям подчеркиваю, не то, что вы напились в хлам, и вам надо медаль за пьянство 8 килограмм повесить, а вы просто выпили. Порог аритмии снижается, и обычно на утро развивается аритмия. Поэтому, конечно, все рассказы о том, что рюмка водки полезна, это ерунда. Если вы человек с сердечно-сосудистыми проблемами, на утро вы можете развить аритмию, инсульт, и ничего хорошего у вас не будет. Это просто надо помнить. Этиловый спирт снижает порог возбуждения электрической системы сердца и может вызвать развитие аритмии. Андрей Петрович, алкоголь и иммунитет. Посмотрите, наша любимая иммунная клетка, лейкоцит, которая призвана активно поедать бактерии, вирусы, всяких патогенных микроорганизмов. Но вот есть интересный факт, что если мы употребляем водку, то она просто физически не работает. То есть алкоголь подавляет активность работать. иммунных клеток. И мы не можем справиться с инфекционным процессом. Надо помнить, Помните, алкоголь когда подавляет была вакцинация, говорили, что нельзя 40 дней до вакцинации, 40 после принимать алкоголь. С научной точки зрения это абсолютная правда. И главный был вопрос, почему 40 дней? А можно всего 3. Помните? Да. Мы даже программу делали на эту тему. Глобально, потому что когда вы вакцинируетесь, у вас должны иммунные клетки размножаться и продуцировать Они должны быть антитела. активны. А если вы алкоголем их активность глушите, то эффективность от вакцинации становится нулевой. Понятно. Вы вроде бы получили вакцину, но эффекта не получили. Вот это тоже надо понимать. Из этого следует, что лечить инфекции водкой, например, у меня грипп, водку с перцем, абсолютно безграмотно, потому что иммунные клетки будут подавлены. Поэтому не делайте этого Христа ради. И последнее заключение. Водка не согревает. На морозе поверхностные сосуды сужены, чтобы вся кровь была в сердце и в мозге. Когда вы пьете водку, поверхностные сосуды расширяются, и вы начинаете отдавать тепло. Поэтому люди пьяные падают, засыпают и замерзают. Это большая ошибка думать, что водка для сугрева, как принято говорить в России. Это ошибка. Еще один маленький миф, потому что мы считаем, что водка хорошо дезинфицирует и убивает микроорганизмы. Это тоже неправда. Почему? Потому что эффективной дезинфекцией обладают только спирты с процентом более 60, а лучше 90. Вот это убивает. А 40% может не взять тех бактерий, которые вы хотите убить. В общем, все-таки польза от водки есть при отравлении метиловым спиртом. Там этиловый спирт, не водка, а этиловый спирт становится лекарством и вводится внутривенно, спасая жизнь людей. Вот что мы хотели рассказать вам про водку в день рождения водки. Слава Менделееву за периодическую систему. Это все про еду. Нам пора говорить про медицину. Итак, друзья, у нас в студии вот такой вот изувеченный сосуд, и мы идем на нашу медицинскую площадку, где прямо сейчас проходит ультразвуковое обследование. Наша тема – сосуды. Вот это артерия, вот это вена. Что происходит с сосудами при воспалении, Герман Шаич? Воспаление – это васкулит. Воспаление поражает сосудистую стенку. Вот сюда посмотрим на сосуд. К сожалению, в прямом смысле слова сосуд становится дырявым, а человек покрывается сыпью. Вот прямо сейчас на нашем экране сыпь из жизни реального человека. А мы с доктором Гандельманом хотим задать вопрос нашей экспериментальной девятки. Какой, Герман Шаич? Когда-либо у вас была сыпь подобного характера? Как правило, она возникает по всему телу.
Если такая сыпь бела, нажмите красный экран. Если ее не было, зеленый. Пожалуйста, нажимайте на экран. И человек с красным экраном мы сразу приглашаем к нам. Идите к нам, пожалуйста. Юлия Даниловна. На самом деле фотографию мы вам показали Юлии Даниловны. Она вот такая маленькая, чудесная. И болезнь, которая у Юлии Даниловны, это воспаление сосудов. Как ваша болезнь называется? Воскулит. Воскулит. Как давно вы ей болеете? Да не очень давно. Сколько? Ну, года 2. Года 2. Да. Что заметили в самом начале? Что случилось? Мне заменили лекарства. Ну, назначили лекарства новые. Ксарелта 15. И вот после этого я так подумала, что после этого у меня начались. Я стала обращаться к врачу, но стали меня гонять по всем врачам. И кожнику, и к ревматологу, и... Не гонять стали, а обследовать шаг за шагом, консультируя у разных врачей. Так это спасибо. Да. А могли Да. бы сказать, Да, идите да. вы, Юль Даниловна, Нет, вам нет, сколько лет? Мне Ну, честно. секрет. Да, по Ну, секрету. короче, идите с вашим секретным ворством. Сказали, нет, Юль Даниловна, мы вам будем заниматься. Да. Давайте к дерматологу, давайте к Гематологу. ревматологу, давайте к гематологу. А пациенты говорят, вот гады. И Вот гады. и дерматолог сказал, это сыпь похожа на воскулит. Вам нужно Правильно? к ревматологу. Так было? Так было? Да. То есть много-много врачей помогали Юлии Даниловне. Что с сосудами Ну, вот, Юлии смотрите, вот Даниловны? это, Юлия Даниловна, сосуд. Когда есть воспаление, его съедают, разъедают, и появляются дырочки. Вот и вот так. тогда кровь пропотевает. И Через вот эти появляются отверстия, И тогда под вот кожей. появляется вот такая геморрагическая сыпь. Да. Гемо – это кровь, рагия – это течение. Геморрагия – это кровотечение. Геморрагическая сыпь из-за развивающихся мелких очагов кровотечения. Что это за болезнь, Герман Шаич? С чем она связана? То есть Вот наша иммунная клетка. Это связано с тем, что иммунные клетки атакуют наши сосуды. То есть они могут атаковать по-разному. Они могут сами заходить в стенку сосуда, есть ее и делать эти дырочки. А иммунные клетки могут вырабатывать антитела, которые вызывают воспаление в сосудистой стенке. Но механизм, в принципе, один. Иммунная система атакуют свои Наши сосуды. сосуды. И это может привести к любым последствиям. То есть вы выбираете сами. А может быть кровотечение, а может быть во время воспаленного сосуда образоваться тромб и возникнут инсульт, инфаркт миокарда, а могут сформироваться аневризмы, и сосуд может разорваться. Абсолютно верно. Поэтому тот факт, что вас проконсультировали у многих врачей, говорит о том, что вы наблюдаетесь у грамотных людей в хорошем месте, где, как вы выражаетесь, вас гоняли, а с нашей точки зрения подробно обследовали. Это в Москве было? Да, в В Москве. какой поликлинике? 154. Но сейчас она у нас 5-й филиал. На Да. какой улице? На улице Флотская. На улице Флотской. Молодцы. Грамотно, вдумчиво подошли к нашей Юле Даниловне, не отмахнулись от нее, не сказали ей, идите, Юлия Даниловна. Но мне помогли еще. В чем? Да еще и помогли, В чём? понимаете? Ну, рассказывайте. Помогли в том, что я говорю, ксарел ты можешь заменить на меньшую дозу какую-нибудь. И мне выписали ликвиз 0,25. Утром и вечером по одной таблетке. Да. И мне и стало всё намного прошло. легче. Это- Нет, не совсем прошло, но намного стало. Претензии к вашей медицине остались, Герман Шач. А вы как думали? Нет, Вы как иногда, думали? иногда бывает, иногда не бывает. Вот как-то. Но реже бывает, а лучше не бывает. Как бы. В общем, наши коллеги из Московской поликлиники на улице Флотской большие молодцы. Долго, подробно разбирали. Исследовали, приняли правильные шаги, и вы пришли на своих ногах. Вы можете ходить. Да. Без инсульта, без без инфаркта, без аневризмы. Да. Как фамилия терапевта вашего участкового? Романенко, Ирина Романенко.
Новые. Но по возрасту имеет право доктор называть Ирина, даже Ирочка. Нет. Романенко Ирина тоже молодец, потому что на ее плечи вся первичная диагностика выпала. Вот как мы думаем, Юлия Даниловна, про московские больницы и поликлиники. А внуки у Они вас сегодня есть? лучшие в мире. Да. Внуки. Дети, внуки есть? Есть. Сколько? Один внук. Внуку сколько? Много. Ну, сколько? Ну, я скрываю свои цифры. Господи, она все боится, что мы узнаем, сколько ей лет. Ну, это вообще анекдот, просто полный анекдот. Вот Да. народ. Мы вам даем 38. Согласны? Подходит вам? То есть вы младше внука? Нет, не подходит. Насколько Постарше, я согласны? постарше. Ну, насколько соглашаетесь? 65? 65. На 65. Ну, отлично. Все договорились. Вы выглядите прекрасно. Еще глаза голубые. Потом вам скажу. Потом мне скажете. Давайте сейчас на ушко. Надеюсь, никто не слышал. Спасибо вам большое. надо, никому. Садитесь, пожалуйста. Да, конечно, садитесь, пожалуйста. Вот такая у нас пациентка. Вы знаете, целый цикл программ у нас называется «Сосуды». Я хочу с вами, Герман Шаич, вернуться к этому дырявому сосуду. Масса проблем здесь происходит. Здесь развивается атеросклероз. Здесь могут развиваться расслоения и аневризмы. И сегодня мы рассказали вам о воспалении сосуда. Это действительно буря в сосуде. Диагноз васкулита, он иногда поставить не просто и начнет причину этого васкулита, потому что от истинной причины зависит и лечение. Поэтому тот факт, что наши Юлии Даниловне помогли, это правда. Огромные молодцы врачи, которые шаг за шагом разбирались. Ненадолго прервемся, а потом продолжим. Слово из рекламы. Эмоленты. Эти крема Заместительная терапия, замещают фактически. то, Да, чего не именно. делает наша кожа. Наша экспертиза. Это программа «Жить здорово», друзья, а это кожа, которая доставляет нам кучу неприятностей. Слово из рекламы, так называется наш сегодняшний разговор. Прежде чем вы услышите рекламу, давайте посмотрим, как наша кожа увлажняется. Михаил Егорович, итак, Увлажняется она через... первое, потовые железы, вот они, выделяют видите, пот. И через сальные железы. сальные Вот железы. Сейчас сальные мы покажем железы. вот Вот, здесь. Михаил Егорович, смотрите, вот они выделяют сало. Да вот, Михаил Егорович, не выдирайте волосы из кожи. Кожное сало и пот смешиваются и образуют пленку. Водно-жировую пленку на поверхности кожи. Вот это было вступление. А теперь наш основной проект «Слово из рекламы». Сегодня у нас в рекламе слово, которое звучит так, Андрей Петрович, эмоленты. Эмоленты. Давайте послушаем рекламу. Если кожный барьер не справляется со своими функциями, возникает сухость, раздражение, зуд, покраснение при различных заболеваниях, атопическом дерматите, экземе, псориазе, сиборее. Что может помочь? Эмоленты. Очень сухая, склонная к атопии кожи? Начните использовать эмоленты. Успокаивает зуд и уменьшает раздражение. Уход за кожей – основа лечения атопического дерматита. Эмоленты необходимо использовать не менее 2 раз в день. Эмоленты. Начнем с того, что это вообще первая реклама, где я услышала такое необычное для обычной рекламы сочетание эмоленты и диатез. То есть вроде бы это безрецептурные препараты, а речь идет о болезнях, о нейродермите, об эксудативном диатезе. И я подумала, ну это уж совсем. Уж прямо совсем потеряли люди совесть. Итак, еще раз. Все продается без рецепта, все косметика. С эмолентами, которые якобы защищают и чуть ли не лечат такие болезни, как нейродермит или эксудативный диатез. Михаил Егорович, что такое эмоленты? Эмоленты. Что это такое? Это вещества, которые увлажняют и смягчают кожу. Ну, к примеру, Почему? скажем, вот давайте подойдем к экрану и, к примеру, скажем, что Почему? же такое эмоленты? Потому что в них содержатся вещества, которые удерживают влагу. Это глицерин. Одна молекула притягивает к себе 7-10 молекул воды. Это мочевина.
тоже примерно 7-10 молекул воды, и гиалуроновая кислота, которая может притянуть до 1000 молекул воды. Но гиалуроновая кислота, она не используется Потому что баснословно дорогой продукт. слишком дорого. А вот мочевина И и глицерин. глицерин там присутствуют. Это одни из самых известных эмолентов. Вот тут мы можем вообще все остановиться и передать слово профессору Продеусу, потому что он является тем самым доктором, который занимается и нейродермитом, и он же эксудативный диатез. И тут, как говорится, мы умолкаем. Андрей Петрович, все, мы молчим. Работают или это вранье? Это слово из рекламы правдиво или нет? Я отвечу сначала «да». Правдиво, и мы без этих продуктов сейчас не лечим атопический дерматит, экзему, нейродермиты и даже псориаз. Почему? Потому что одно из основных правил лечения кожных воспалений – это питание кожи и увлажнение кожи, потому что без этого возникают рецидивы. То, что мы сейчас здесь видим, это раздел называется «Лечебная косметика», и в основном она продается в аптеках. Это аптечная косметика. И для того, чтобы продаваться там, надо сделать клинические исследования так же, как делаются при лекарствах. Например, могу привести такое мультицентровое исследование и метаанализ, которое был опубликован в очень уважаемом журнале, называемом «Lancet». Это один из самых топовых журналов. И это исследование показало, там взяли несколько разных эмолентов и показали эффективность, насколько у пациентов, детей до 12 лет с атопическим дерматитом можно увеличить срок ремиссии при болезни. И в этом случае показали, что в 2,5 раза мы можем удлинить их ремиссию, если мы каждый день используем эмоленты. Поэтому слово из рекламы в данном случае абсолютная правда. Я можно еще раз вернусь вот к этому макету? Мы с Михаилом Егоровичем уже показали, что наша кожа сама стремится увлажниться. Пот – это, ну, грубо говоря, вода. Чуть-чуть там подсолены. А жир – это верхняя пленка, чтобы вода не испарялась. Кожу, да, Правильно? Да, создает пленку на поверхности кожи. Вот, грубо говоря, когда вы покупаете в данном случае лечебную косметику с эмолентами, вы должны некоторые важные вещи прочитать. В составе должен быть глицерин или мочевина. Совершенно верно. Это первое. Да. Это однозначно. вещества, Это которые вещества, будут держать воду. А что не даст этой воде испаряться с этой больной кожи? Чаще всего это определенного типа жиры или липиды, как мы их называем, или церамиды. Это то, что покрывает потом поверхность кожи и не дает влаге улетучиться из толщи кожи. Вот возьмите прям банку и прочтите то, что с вашей точки зрения реально является так называемым окклюдером. То есть мочевина или глицерин держит воду, а чтобы это не испарялось, сверху это должно быть покрыто жировой пленкой. Это Первая надпись – церамиды. Дальше. Церамиды, либо там будут масла, написаны oil, если по-английски, или любые масла, которые будут покрывать или защищать поверхность кожи. Я хотел отметить, что почему мы говорим про атопию. Потому что при атопии кожа изначально суха. Она не может использовать, вот именно, она все это не вырабатывать вот эти собственные защитные. Поэтому эти крема замещают то, чего не делает наша кожа. Вот эта вот потовая железа, где она? Вот она. А вот тут вот по бокам вот находятся сальные железы. Поэтому если ваша кожа вся воспаленная, она этого ничего не вырабатывает. Поэтому и добавляются эти крема. Хочу задать очень серьезный вопрос. Можно ли здоровому человеку купить такой крем и использовать просто повседневно? Однозначно можно. Более того, эта лечебная косметика проходит более тщательное тестирование. И что мне особенно в ней нравится, и даже в тех образцах, которые есть. Посмотрите, банки обычные крема, вы откручиваете, туда пальцем залезаете,
принимаете, и через некоторое время эта банка инфицируется. Когда мы С говорим о отвращением он лечебной про наши пальцы. косметике, Заметьте, то пальцем чаще, своим. то чаще Дайте всего кремчика. это определенные дозаторы, которые дают возможность вам без контакта с основным содержимым вот этой тубы дать вам возможность получить дозу эмолента и нанести на свою кожу. А зимой это особенно важно. Повреждающее действие холода и сухого воздуха у любого человека может вызвать проблему. Самое главное, вот Андрей Петрович говорит, эти вещества гораздо лучше обследуются, чем простая косметика. Исправлю. Простая косметика вообще никаких исследований не проходит. Вообще никаких. Это индустрия удовольствия. Никто не тратит ни копейки на то, чтобы простую косметику изучать. Это огромные деньги. А вот косметика лечебная с эмолентами, так как она используется для лечения, да еще и атопического дерматита, нейродермита, эксудативного диатеза, вот ее изучают. Поэтому, если уж так честно сказать, это никакого сравнения. Косметика с эмолентами лечебная, которая продается в аптеках без рецепта, это гарантия увлажнения и качества. И гораздо дешевле по цене. Гораздо дешевле, и там меньше добавок, которые могут сами вызвать контактную аллергию. Конечно. Вот что мы вам хотели рассказать. Так что слово из рекламы. Эмоленты не ложь, а абсолютная правда с медицинскими доказательствами. Нам с вами было хорошо. Пусть и вам будет жить здорово.